Bonjour et bienvenue dans cette vidéo. Alors on est le 14 juillet aujourd'hui. Bonne fête nationale à tous les Français. Je me trouve à Moscou et dans un parc de Moscou, un événement a été créé pour le 14 juillet, pour la fête nationale. C'est un événement autour du français bien évidemment. Donc il y a un petit marché avec des produits français et ils ont prévu un défilé de bulldogs français. Je vous emmène avec moi, on va aller voir ça ensemble. Bon, nous voilà à l'événement. On peut voir des producteurs français. Je vais voir si je peux faire une interview un petit peu plus tard. Donc on a les immanquables, hein. Là c'est de la bouffe. Là c'est de la bouffe aussi. Bon, des fruits de mer. Ça c'est du fromage français. On peut trouver du fromage français en Russie sans problème. L'hiver ils font même du fromage à raclette. Ça c'est des pâtes. On a du fromage encore. Pas trop ce que c'est ça. Encore du fromage. Ah oui, alors comme l'événement est autour du bulldog français, il y a plein de fans de chiens. Avec un petit peu de merch autour des bulldogs français. Tout est pensé pour les toutous qui peuvent boire de l'eau. Ah, il y a vraiment plein de trucs. Ça, qu'est-ce que c'est? Ouais, ça c'est des manteaux, pas des manteaux, mais comment dire, des peignoirs pour chiens. Ah, et donc, il y a plusieurs événements de prévus, dont une chorale qui va chanter du Georges Brassens. А если бы я был королем, Если бы я была волшебницей. ничего страшного. Самое главное, что мы есть друг у друга. Согласна, и объединившись, мы можем достичь гораздо больше. Итак, продвигаясь на этот пути. Итак, все становится реальным. Песня «Если» автор и исполнительница ЗАЗ. Bon, vous n'avez pas pu voir, mais j'ai croisé un YouTuber, on s'est serré la pince. Il y avait Charles en Russie qui était là en train de vlogger, lui aussi. Сейчас было лучше? Alors,
On continue le tour. Если бы меня попросили сделать краткий перевод песни «Приер Паэн» языческой молитвы в исполнении Селин Дион на слова и музыку Жан-Жака Кальпана, я бы ответила «Пой, молись, люби». Bon, visiblement, c'est la chorale Georges Brassens, mais ils ne chantent pas que du Georges Brassens. Je n'oubliais pas impossible, c'était un peu pourquoi. Mais la prière, elle est bien. Je fais tout ce que j'aime, ce que je fais. Même pas le ciel, tu ne t'entends, même pas le ciel. Est-ce que tu l'as? Je le répète, le jour, la nuit toujours, le sommeil, j'oublie les mots, j'oublie les points, le n'importe quoi, Bon, bien sûr, hein, dans ce type d'événement, on trouve des gens qui vendent des trucs qui n'ont rien à voir ni avec la France ni avec les bulldogs français. Bon voilà, j'ai fait le tour. Je vais essayer d'interviewer quelques personnes maintenant. À tout de suite. Как вас зовут? Евгения, Евгения. Анастасия. Анастасия, Анастасия. Очень приятно. Сколько вам лет, пожалуйста? 25, 25? 29. Окей. Сегодня есть в парке французский фестиваль. Вы здесь потому что вам нравится французский бульдог или Франция? Ну, конечно, мы любим французских бульдогов и первый раз на этом фестивале. Вот, французов тоже любим. А вы тоже? Вам нравятся французские собаки, французские бульдоги? Да, французские бульдоги. В Франции мы тоже любим. Окей. В Париже бывали. Можно спросить вам, какие стереотипы у вас есть французские люди? Ну, честно говоря, я давно очень жила во Франции. Я была ребенком, особо не контактировала с людьми. Ага. Единственное, что я запомнила, вот в Париже было очень грязно. Вот. Грязно. Единственное, что мне очень не понравилось, да, и парад геев тоже мне не очень понравился. Ну, как ребенок, да, я вот только это запомнила. Окей. А вы? Я стереотипы, не знаю, что очень общительные, что любит вино и устрицы. Но на самом деле я именно из моих наблюдений, просто для меня Париж это немножко не про Францию. Я считаю, что в Париже какие-то районы остались французскими, а какими-то слишком очень много мигрантов. Да. И это не совсем Франция. Вот мне очень хочется путешествовать по другой Франции, когда М, это какая-то более французская. Вот. Да. Я- Настоящие французы. Да. Я была только пока в Париже. Это правда. И у меня несколько вопросов о психологии. Это не коннектировать фестиваль сейчас. Когда у вас первое свидание с мужчиной, кто должен платить Платить. в ресторане? Ну, у нас в России принято, что
мужчина больше платит, да, и берет в основном всю ответственность финансовую на себя. Вот. Очень много семей, которые живут именно по такой системе, когда муж обеспечивает, а жена либо не работает, либо работает, но ее зарплата является ее зарплатой, а мужа это общая зарплата. Вот. Да, это очень отличительная черта между ментальностью нашими русскими людьми, и мужчинами, и женщинами, и мужчинами за границей в Европе. Да, потому что у вас как раз-таки все делят пополам. Да, да, да. Это правда. И нам, да, нам сложно это понять, русским женщинам. А вы? Ну, я абсолютно согласна, то есть я тоже знаю, как быть это так. Нет, на самом деле в России сейчас много разных кейсов, разных. Мгм. Да, часть остается действительно больше, наверное, часть, когда вот мужчина все-таки как бы это считается за материально отвечает. Но на самом деле сейчас очень много успешных работающих женщин в России, кто тоже зарабатывает деньги. И я знаю, например, другие случаи, когда женщина зарабатывает больше, чем мужчина. Вот, такие тоже случаи бывают. Но я знаю, что да, что, конечно, европейцы, они все-таки склонны делить пополам счета, и у них не принято, как бы не принято. Но я тоже знаю, что некоторые мужчины, которые женятся на русских девушках, Мгм. перестраиваются и потом все-таки тоже начинают брать на себя больше ответственности материальной. Вот русская девушка приносит свою вот эту вот культуру в их отношения, они договариваются, что он все-таки больше вкладывается. М. Такой тоже я знаю. Когда вы смотрите мужчина, фигура это важна или нет? Фигура для мужчин. Фигура? Ну, для кого как, мне кажется, есть разные люди, да, есть эстеты, есть девушки, которые видят сначала любят глазами, потом ушами, есть девушки, которые любят сначала ушами, потом глазами. Я, допустим, эстет, да, и из-за того, что я там сама занимаюсь спортом, мне хотя бы Да. важно, чтобы человек тоже придерживался моих взглядов, да, был в форме, потому что для нас все-таки, мне кажется, лично для меня здоровое тело, Да, спортивное, здоровое это это слова, да, да. здоровье, вот и все, да. Поэтому, мне кажется, сейчас в нашем мире это важно, заниматься Окей. спортом, следить за собой. Форма это важна, но не нужен бодибилдер. Нет, да, это не обязательно. А что вы думаете, Анастасия? Я что думаю? Я тоже думаю, что зависит от человека, кому-то это важно, кому-то нет. Мне лично, наверное, больше как бы не тело, а внешность. Просто чтобы, да, мне вот нравился, внешне, лицо, запах. Вот такие какие-то вещи, как бы в целом фигура. То есть, не знаю, я не люблю худых. Ужасно не люблю худых мужчин. Как бы, вот, мне просто не воспринимаю их. Как бы это моя особенность. Вот. Но не могу сказать, что прям вот нужно суператлетичное тело. Я считаю, что когда ты хочешь суператлетичное тело, ты должен соответствовать. Вот, если ты сам не такая прям, прям супер потянутый. Вы должны оба быть на спорте. Если нет, то тогда как-то просто нравится, чтобы привлекал. Всё. Хорошо. И это важно для вас, когда вы живете с мужчином, выйти замуж, вы думаете, что это возможно жить с мужчином долго, без брака? Кто? Мне кажется, что для нас все-таки важен статус жены. Почему? Мгм. Потому что когда ты в статусе девушки, то ты, по сути, ты как будто никто. У тебя нет прав, да, в отношениях особо. И когда ты в статусе жены, то, конечно, у тебя есть полная гарантия того, что вы имеете там вдвоем какое-то имущество, вдвоем что-то строите, планы. Вот, для меня это, допустим, важно, да. Важно. И отношения нужен сколько времени? Года три. 3 года? кажется, да. Окей. А вы, Анастасия? Первый вопрос это важно для себя выйти замуж, когда вы живете с мужчиной? Да, для меня важно. Но именно в части того, не чтобы это было все, это бонус приятно, свадьба, красивое кольцо и все такое. Но на самом деле для меня брак это больше всего про ответственность, со стороны мужчины.
что он готов взять ответственность за тебя, за семью, Мгм. а не просто так все как бы, да. То есть, ну, потому что очень часто, когда живешь вместе с мужчиной, ты уже начинаешь там готовить, убираться, да, ты уже даешь там любовь и ласку, ну, хочется как-то, да, чтобы это как-то было чтобы, да, какая-то была взаимодача. И тогда вот если как бы вот семья, если он готов мужчина готов взять ответственность за тебя и создать с тобой семью, это как такой вот обмен вот, чтобы вместе, что это все по-серьезному, что это правда. Ага. Да. Хорошо. Спасибо. О. Привет. Окей, спасибо большое. Ici, ça médite. Bon, cette vidéo touche à sa fin. J'espère qu'elle vous a plu. Je vais essayer de faire une vidéo par semaine. Allez, je prends un engagement comme ça auprès de vous. Comme ça, je vais devoir m'y tenir. Et du coup, je vous dis à très bientôt pour une prochaine vidéo.